Отвечаю на часто встречающийся вопрос, что есть расходники в лазерном комплексе 3 в 1 либо лазерной чистки. Самый основной расходник здесь – это защитные стекла. То есть в пистолете перед фокусирующей линзой, которая у нас находится вот здесь, стоит защитное стекло. Оно может быть одно, либо их бывает два, в зависимости от строения пистолета, от конкретной модели. Вот так оно выглядит. То есть это кварцевое стекло специальное. Лучше всего использовать оригинальные расходники. Средний срок службы такого стекла от 100 до 200 часов. В месяц при интенсивной работе требуется поменять в среднем 5 штук.